стали бушующими. Судили парня молодого, он был красивым сам собой, но в жизни сделал много злого. Он попросился говорить, да и судьи слово ему дали, и речь его была полна тоски, горя и печали. Когда мне было 10 лет, я из семьи родной сорвался. Я научился воровать и со шпаной тогда связался. Когда мне было 20 лет, я был в кругу друзей хороших. Я стал добро там забывать, поддался звуку монет звонких. Однажды мы вошли в село, где люди тихо, мирно спали. Мы стали грабить дом один, но света в нем не зажигали. Когда же кончился грабеж, мои друзья уже уходили. Я на минуту свет зажег. О, люди, что я там увидел! Передо мной стояла мать, в груди с кинжалом умирая, а на полу лежал отец, убит рукою атамана. А 6-летняя сестра в кроватке тихо умирала. Она как рыбка без воды свой ротик чуть приоткрывала. Пацан закончил говорить, весь зал наполнился слезами. Его просили пощадить, а судьи приговор читали. Дали бушующими, вели к расстрелу молодого. Он был красивым сам собой,